Всем привет, друзья! С вами снова Маша. Вы знаете, в последнее время я стала очень много задумываться по поводу психологии человека и по поводу его поведения. Потому что человек в разных ситуациях ведет себя по-разному. И мне почему-то стала эта тема очень интересна. Кира, не храпи. Нет, храпит собака. Так вот. Я прочитала очень много статей в интернете, много какой-то литературы, которую я нашла. Я извлекла оттуда очень много информации, которая стала для меня полезна. А сегодня именно я хочу поделиться с вами некоторыми хитростями психологическими, которые помогут вам тоже как-то в эту тему погрузиться и поразмышлять по поводу этого. Я это все себе выписала, чтобы ничего не забыть, так что все нормально, если я буду подглядывать? Я думаю, да. Итак, первое, что мне показалось очень интересным, была такая хитрость, как если вы хотите узнать, что за вами следят или нет, то бишь, например, в транспорте, в общественном, то зевните и посмотрите на людей вокруг. Да, Кира! Так как зевота заразительна, то сразу же можно узнать, следит за вами человек или нет. Следующая хитрость психологическая – это как узнать, что вы нравитесь человеку. Алло. Выберите некое слово, на которое вы будете реагировать, когда ваша, не знаю, цель будет говорить. То есть, например, если мой собеседник сказал там, не знаю, гладиолус. Почему гладиолус? Так вот, если он сказал это слово, то вы постоянно улыбаетесь. Мне кажется, всегда располагает улыбка. Вы потом заметите при общении, что этот человек будет говорить это слово или его синонимы. И, собственно, вы можете узнать, нравитесь человеку или нет. Если он будет говорить это часто, то, получается, вы ему нравитесь. Все просто. Следующая психологическая хитрость, которая однозначно упростит нашу жизнь. У вас когда-нибудь застревала песня? Ну, естественно, да. И как гласит эта статья, согласно эффекту Зейгарник, наш мозг лучше запоминает незавершенные вещи. Поэтому, если вы подумаете о конце песни, то она исчезнет сама. Я не знаю, не проверяла еще, проверьте и отпишитесь внизу в комментариях, так ли это или нет. То есть, как интересно работает наш мозг. Он запоминает некоторые незавершенные вещи и постоянно крутит их в голове. Как работает наш мозг? Это такой сложный орган. Там есть электрические импульсы, которые этим всем руководят. У нас есть электричество свое. Вот так вот просто стол. Как? Итак, следующая хитрость посвящена как раз-таки той теме, которой я могу говорить просто часами. Это экзамены и учеба. Когда вы сдаете, например, устный экзамен, соответственно, то представьте, что принимающий ваш хороший друг. Я, конечно, понимаю, что это очень сложно представить, но все же попытайтесь это сделать. И вы сразу же почувствуете, что отвечать будет гораздо легче, чем вы вбили себе в голову, что это очень-очень строгий учитель, и он будет принимать вас просто жестко, прям будет валить, и в общем не надо. Просто надо успокоиться, представить, что это ваш хороший друг и рассказывать какую-то историю из жизни. Следующая хитрость мне показалась очень интересной. Представьте ситуацию, когда в компании, в большой компании начинают все смеяться. То есть, кто-то рассказал шутку, и смеются все. И я прочитала, что каждый на уровне инстинкта смотрит на того, кто ему наиболее симпатичен. Человек, несмотря на то, что он самое разумное существо на планете Земля, у него все равно проскакивают инстинкты. Мы не сверхлюди. Все равно инстинкт и разум находятся на одном уровне. И иногда что-то берет верх. Это, мне кажется, зависит от ситуации, в которой человек находится. Короче, после каждой удачной шутки смотрите по сторонам и ловите взгляды. Меня пригласили в карты играть. Итак, следующая довольно-таки инстинктивная штука. Как
я думаю, не знаю, сейчас услышите. Итак, при встрече рукопожатие следует, да? Получается, ваши руки должны быть согреты, чтобы человек сразу подумал, что вы настроены к нему дружелюбно, а не холодно, так знаете, улыбнулся и холодной рукой пожал его руку. Следующий психологический трюк касается только двоих собеседников, ну, возможно, и больше. Если вы задаете какой-то вопрос, не забудьте кивнуть, чтобы собеседник обязательно согласился с вами, потому что вот этот вот кивок, он говорит о том, что вы говорите чистую правду. И в заключение мне бы хотелось рассказать о такой психологической хитрости, как тот факт, чтобы собеседник, ну или вообще какая-то группа людей вас воспринимали серьезно, а скажите, что так говорили ваши родители. Потому что люди, опять же таки, воспринимают родительские советы как достаточно серьезный факт, потому как наши родители — это самое главное в нашей жизни, главное об этом не забывать, и они намного мудрее нас. Мне кажется, этому должны доверять все, вот именно родительскому опыту. Так как родители нас воспитывают, они дают нам какие-то советы, возможно, мы их не слушаем, но все равно в подкорке-то это остается. И рано или поздно вы все равно этому совету последуете. Ну что ж, это были все хитрости по психологии на сегодня. И если это видео показалось вам каким-то интересным или полезным, то, конечно же, ставьте пальцы вверх. Я не знаю, нравятся ли вам такие видео, но я не хочу делать мой канал каким-то примитивным развлекательным центром. Я хочу просто рассуждать на разные темы и, возможно, давать какую-то полезную информацию. Поэтому обязательно отпишитесь в комментариях, стало ли это для вас полезно или нет. Так вот, я желаю вам вдохновения и хорошего настроения. С вами была Маша. Всем пока!